Всем привет, ребята, и это обзор, обзор, на новое обновление. Первое у нас вышла вот такая локация. Пока я ничего не появилось. Дальше у нас вот такая локация появилась. Так, тут такая красивая лошадка уже есть. Так, куда тут вход? Цей вход туда, короче, сюда, и красная табличка появилась. Там секретик, типа, секретик, типа. <coughs> дальше, о, капитан. Капитан за секрет какой-то. Я там дальше бачила вот все секретки. Вот сюда копытно поставить я не знаю, я секрет, раз, <клышко> раз, типа, разладывать. Ну, я пытаюсь как-то все придумать. Примерно, как попытаться. Тут вино у нас пустые, но не знаю, как пустые. Знаешь, тут шляпа есть, для я не знаю. Наверное, для льдины. Так, у меня назад. Все, Я не знаю, как, как собрать. Первая коробка у нас тут. Что-то есть анимации. Так, мы тут вещи лежать. Ладно. Так. Я когда то бы залистый, надо бы не залистый портать, я тоже не залистый. Нажали. Ну ладно. Ну и такая санимация, такая. То такая. вот такая. Ой, ты плачешь. Ну, все точно плачет. Потом она боится. Потом она злится. Еще такая санимация. Потом она не понимает, что делать. Что-то, если потом она, типа, спит. И потом она, типа, типа засыпает, типа, хочет спать. Дальше есть такая анимация и есть такая. Так, ну, все, здесь анимация. Дальше что есть. В траве. В траве ничего нет, бабочка есть прикольная. И еще одна коробка, еще одна такая. Вон они одинаковые, чьи старше, это вроде бы одинаковые. Дальше тут палочка из листочком. Тут палка стала и листочка реалистичнее. Вот за О, листок. Вот и ну, сюда поставить. Я еще не знаю, как секрет тут секретки поэтому, если я тут бату пропущу, то вы знаете, я не знаю. Так, тут палочка. Я не знаю, как было стоять тут мальчики с палками. Не одной. Может, здесь тут, на кустам пусто. Тут не знаю, я не знаю, как их решать. Я не понимаю, квитка. Квитку сделать нельзя, как венок здесь я не понимаю. Я не знаю, короче, что получится. Я думаю, вы получится. Ничего бешеного. Конечно, можно подавиться на других локациях. Но тут только две локации. Ну, я не знаю. Пусто. Я не понимаю, что надо вот эти док с этим соединить. Ладно. Вот лошадка очень красивая. И такая тут миленькая, маленькая такая. Ладно, поднимемся в конюшню. Конюшни у нас тут, да? может, тут что-то новое появилось. вроде бы нет. Вообще ничего нет. Ладно. Вот там что-то старшить. А тут уйти, наверное, старый, секрет. Хотя уже и новый, я не знаю. Дальше что-то честь. Тут пока пусто. Пусто. Может, тут в загонах есть? В загонах пока пусто. Кстати, скоро выйдет новое видео по поводу конюшни. У меня тут Короче, было в типа, занималась лош... лошадями. Типа, так вот. Да, это было скоро на канале. Это видео вообще я монтирую. Тут пока проход нега не появилось. пока вроде бы до да, стены пусто тоже. Я не знаю. Ладно, вернемся назад. Но там что-то еще новенькое есть. Так, тут пока пусто, вообще ни, да ничего нет, бабочка, пусто. Чего везде пусто? где секрет, я кирилла, тут копыта есть? Так, с тобой пусто. Я не знаю, да что. Ну ладно, давайте раз... пока поднимемся подарки. Ну ладно, сначала на подвесе коней не добавлено. Теперь точно можем подарки добиться. Так, платно не буду добиться, а по сравнению с тем нет. Не буду. Хотя, буду, конечно, это кто-то купил. Кто-то хочет купить, но... Ой, я хочу, типа, садик немножко Я, конечно, типа, и средний между платным и бесплатным. Но именно не все Вот есть мальчик, один сибак, сибак. Я не понимаю, сколько. Так, пусто. Венок. Типа, такой венок у нас пустый. Типа, Это а для собаки. Ну, и нигде, нигде нету тут. Ну, я нашла палки. Я это взрывать, я не понимаю. пусто, типа, нет. Я не знаю, это взрывать, просто я не понимаю. Я все уже тут прервала, никто не рвется. Ничего не рвется. Кстати, прикольно анимации накачали. Тут пусто. Я не знаю, да еще что есть. Тут везде пусто. О, палочка, палочка. Кстати, надо шляпу промерить. Мне понравилось. Канал, да? Да, прикольно. Так, ладно. Мы сдаемся, ищем через клетки. Вообще ничего нет. Ну ладно. Тогда всем пока.